Здравствуйте всем! Добро пожаловать на канал Магия Песка. Старинные турецкие гаремные гадания для вас. Дорогие зрители, гости канала, тема сегодняшнего гадания звучит так. Срочное послание от судьбы. Вас хотят предупредить, что скоро произойдет, что скоро случится. Пожалуйста, мои дорогие, если тема интересна, посмотрите на песочек, подумайте о своей жизни, мысленно либо вслух задайте такой вопрос. О чем меня хотят предупредить? Что мне нужно знать? Надеюсь, вы настроились. Я убираю Назар. Прошу высшие силы дать мне возможность ответить на все ваши вопросы и послать для вас только самую важную, самую нужную и самую полезную информацию. Давайте же посмотрим, что скоро случится, о чем сама судьба спешит вас предупредить. Что скоро случится. Ух ты! Смотрите, как красиво, да? Рисунков не так много, но очень важный рисунок в центре, видите? Здесь идут дары. Дары для вас. Дары, подарки, предложения. Здесь, мои дорогие, может быть все, что угодно. Начиная от предложения руки и сердца, заканчивая предложением, не знаю, какой-то высокопоставленной должности. Здесь вы, конечно, будете одарены. Вас будут одаривать. Одаривать вас будет мужчина, человек противоположного пола. И неважно, при каких обстоятельствах. Ну, я начну читать снизу вверх. Давайте потихонечку, да, будем добираться до главной картинки. Во-первых, вас хотят предупредить о том, что у вас какая-то цикличность происходит в жизни. Какой-то процесс все время повторяется, и вы знаете, в чем там, как говорится, собака зарыта, да? Где собака порылась. Вам нужно выйти из этой мертвой петли, потому что каждый раз вы ходите каким-то кругом, и каждый раз вы бьете свой лоб, да, допустим так. Цикличность это заключается в том, что вы в себя не верите, потому что вы доходите до определенного уровня и вы сдаетесь, да, вы так ручки складываете, говорите, ну что ж я сделаю дальше, и мне не судьба пойти, да, я дальше там не вытяну. Вы хотя бы раз попробуйте, у вас совсем скоро вот этот виток подойдет к логическому завершению. И если вы опять сложите ручки, опять вы вернетесь в самую первую точку, да, отправную точку. Но если вы рискнете, если вы дерзнете, то у вас все получится. У вас такой прекрасный результат получится. Вы, как ракета, знаете, вот такой фейерверк. Фейерверк просто-таки. Озарите весь небосвод собой. Понимаете? Вот прислушайтесь. Ничего не бойтесь. Соглашайтесь. При любых обстоятельствах, при любом деле соглашайтесь. Просто вот уже у вас, я не знаю, несколько попыток было, и у всех этих попыток одинаковый результат. И все потому, что вы в себя не верите, потому что вы себе не доверяете, потому что вы считаете, что кто угодно, но только не я, да? Все умнее, все там светлее, просветленнее, а я человек там, маленький, да, мое дело там последнее. Это очень деструктивная позиция, и каждый раз вы ходите кругами. Следующий момент. Есть очень важная дорога, которая касается справедливости либо какого-то дела. Это может быть суд, это может быть получение каких-то важных документов, может быть государственных документов, может быть какие-то сертификаты, дипломы, что угодно, да, обучение, образование. У вас здесь идет именно ситуация того, что при правильном подходе к делу, при правильном подходе у вас все получится. В чем неправильный подход? Вы слишком сильно спешите, и вы изначально настроены на негатив. Прям-таки человек говорит, ой, я невезучий, мне все равно не повезет, все там куплено, подкуплено, коррупция, 5-10. Мои дорогие, это не ваш случай и не ваша ситуация. Во-первых, если вы хорошо подготовитесь, если вы подготовите все, например, нужные документы, справки, доказательства, выигрыш будет на вашей стороне. Фортуна улыбнется именно вам. Справедливость будет с вами. Понимаете? Вот такая идет ситуация. Не настраивайте себя на негатив. Не приговаривайте себя изначально к проигрышу. Это не ваша история. И поймите, что все в ваших руках. Если вы проиграете, то по вашей только лишь вине, что вы, как говорится, не подсуетились вовремя и в нужном месте. Следующий момент. Я вижу вас, и я вижу, что вы меняетесь. Но меняетесь как-то медленно, как будто бы вы отстаете от времени и от своего окружения. Знаете,
Ну, вы говорите, да, пусть я там не супер красавица, но мол, мужчины должны любить меня не за то, как я выгляжу, да, а за мой ум и за то, что я там хозяйственная. Мои милые, вы себя просто, ну, оговариваете, да. А почему вы не считаете себя супер красавицей? Потому что вы за собой не ухаживаете, потому что вам иногда, извините за слово, лень за собой поухаживать. Кто-то говорит, ну, у меня денежек нету. Мои милые, можно и без денежек за собой прекрасно поухаживать. Те же огурчики, сметанки. Сейчас вообще все переходят на натуральную косметику. Займитесь собой. Важно не то, сколько денег ты на себя тратишь, а внутренний настрой. Нас красавицами, либо не красавицами делает наше собственное отношение к себе. Когда наши глаза потухли, неважно, как человек выглядит, неважно, сколько ему лет, вообще ничего не важно. Да? Тухлые глаза, они не привлекают к себе внимания. Такой человек, он становится как будто бы невидимка. Да? Вот у вас как раз-таки и есть этот синдром невидимки. Ни деньги, ни возможности, ни врожденные данные. Нет, это именно блеск ваших глаз, который потух. Вам нужно себя полюбить. Почаще подходите к зеркалу и высматривайте в себе качества, либо черты, которые, ну, действительно прекрасные, восхитительные, которые можно любить. Полюбите себя за эти черты, и другие люди тоже вас полюбят. Мои милые, займитесь собой, вот реально займитесь собой. Вам, знаете, как будто бы даже и не хочется выглядеть хорошо, не хочется в себе что-то поменять, украсить себя чем-то, нарядить, порадовать. Вот нету такого желания. Вы живете, как будто у вас день сурка, все один день, лишь бы прожить, да, лишь бы ничего страшного не случилось. Вот это неправильный подход. С таким подходом очень сложно найти себе половинку, очень сложно найти, ну, спутника жизни, да просто друга даже найти, да, потому что, ну, посмотришь на вас, у вас вообще как будто бы всю жизнь с вас кто-то выпил, да. Ничего не хочется, ничего меня не радует. Нужно выходить из этого положения обязательно. Так, следующий момент. Следующий момент заключается в том, что у вас, конечно, немножечко впереди такой шторм надвигается, но он пройдет от вас стороной. Вас, может быть, немножечко зацепит. Эта ситуация будет у вас на работе, но тем не менее, да, работа, учеба, вот какой-то вот, может быть, там соседи будут что-то там судиться, бодаться, а вас заденет это, ну так, поскольку. Заденет, потому что вы человек, во-первых, любознательный, во-вторых, вы очень ответственный человек, и вы вот пойдете посмотреть, разобраться. То, что услышите, не понравится, какие-то, может быть, слова покажутся несправедливыми, обидными, а вы у нас правдолюбец, да, и вы вот прям можете броситься на амбразуру, защищать то, что вам, ну, скажем так, дорого и важно. Здесь такой момент идет, да, не перегните палку, понимаете, что это не ваша война, не ваш конфликт, и не стоит вам туда с головой нырять. Почему? Потому что те люди, которые это все затевали, они выйдут как будто бы сухими из воды, а вы можете вот прям в жернова эти попасть. Это будет проходить мимо, и пусть оно мимо проходит. Если вы что-то вот такое сейчас в ближайшее время уловите, просто не ходите туда, не ходите. Себе запретите, дайте установку, что это не мое дело, это не моя война, и мне туда соваться нечего. Вот, поймите, так будет лучше для всех, особенно для вас. Следующий момент. Здесь у вас попрошайки. Вот прям такие духовные нищие попрошайки, которые могут у вас выпрашивать внимание, ласку, заботу, денежку могут просить, ресурсы могут, что угодно могут просить. 2 человека, 2 попрошайки могут прикрываться, кстати, ребенком, либо говорят, ой, это для ребенка, там 5-10. Это могут быть ваши родственники, это могут быть люди совершенно вам незнакомые. То есть вы по своему доброму сердцу рискуете стать жертвой, ну, вот этих, скажем так, попрошаек, да, обманщиков и прочее. Я честно скажу, эти люди, они мне идут как будто бы здоровые, да, они могут работать, они могут себя содержать, обеспечивать, но не хотят. Не хотят, потому что, ну, им проще походить, попросить, повыпрашивать, да. И такие добросердечные люди, как вы, обязательно помогают. Не идите на поводу этих людей. Понятно, они будут очень жалкими, захочется вам и помогать, и как-то поучаствовать в их жизни, но кто-то скажет, что ребенка жалко, да? Но поймите, эти люди, они такого склада, они такого характера. И покуда есть в мире такие добрые люди, как вы, они всегда будут, ну, приспособленцами, да? Они всегда будут искать добрые глаза и выпрашивать, да,
себе на жизнь. И когда они останутся вот один на один со своей, например, ситуацией, обязательно вот пойдут и работать, и будут у них изменения по жизни. То есть если вы этим людям предложите работу, они откажутся. Они скажут: нет, у нас там куча причин, мы не можем работать, там документов нету, 5-е, там 10-е, не хочется, невозможно, болезни, там придумают целую гору. Но если вы им предложите там денежку, либо чего-то там, да, интересного, то они прям с радостью, глазки загорятся, давай. Не позволяйте себя обмануть и не позволяйте себя подоить, да, потому что это такие еще знатные доярки к вам идут. Вот. И, кстати, берегитесь людей, которые, например, вот, по типу цыгане работают, да, какой-то цыганский гипноз, какие-то внушения, какие-то невероятные обещания и прочее. Я в ТикТоке наткнулась на просто группу каких-то цыгане, которые, смотрите, что они делают. Они снимают маленькие ролики, говорят, что вот, дескать, меня зовут так-то, у меня есть дар, я помогаю всем людям бесплатно, один вопрос на WhatsApp бесплатно. Люди начинают им писать, а они там сразу им диагностику, на вас там порча, проклятие, платите там кучу денег, мы там снимем с вас. И многие вот, кстати, ведутся и становятся жертвами мошенников. Вот вы не попадите, будьте умнее и если вы видите какую-то информацию, постарайтесь перепроверить, понять, кто перед вами, настоящий человек, фейк какой-то, просто, не знаю, обманщик, да. То есть вот такое может быть. Я вам привела пример один. У вас могут быть примеры, связанные и с денежкой, и с целительством, и с какими-то выгодными там куплями-продажами, да. То есть у вас такая опасность существует, потому что вы человек очень добрый, очень открытый и доверчивый. И это видно по вашему лицу, видно по вашим глазам. Те люди, которые вот шулеры и жулики, которые занимаются этой всей работой, они вас просто на раз, два, три считывают, да. И чтобы не было неприятных ситуаций, постарайтесь немножечко себя в этом плане проработать и заведите за привычку сразу не соглашаться на что-то, да? А брать хотя бы себе денек на подумать, и если есть возможность, проконсультируйтесь у специалистов, либо, например, у родственников, знакомых, у людей, которым вы доверяете. И так будет намного лучше. Итак, добрались мы до центра картинки. Здесь смотрите, как прекрасно, да? Если вы женщина, то здесь прям вам идет подарок. Мужчина, который вот вам прям, целую, я не знаю, бриллиант дарит, кошелку вам наполненную дарит. То есть здесь может быть и предложение руки и сердца. Если вы давно вместе, если вы ждали, надеялись, вот ваш любимый человек наконец-таки сделает вам предложение руки и сердца. Если это, скажем так, просто ваш, например, начальник может вам хорошую премию выписать, денежку вам дать, поблагодарить, наградить чем-то. Если это ваш, например, родственник, там папа ваш, да, либо там брат, то же самое, ждите вот каких-то важных подарков, серьезных подарков. Это подарок дорогой идет, это не просто так, да, там открыточка с поздравлением, нет, это хороший, дорогой вам идет подарок. И знаете, если вы в поисках там мужа, будущего мужа, то этот знак очень хороший на то, что вам человек придет. Человек, который вам что-то сможет подарить, либо что-то для вас очень важное сделать, вот он и будет вашим мужем, вашим суженым, да, по судьбе. Потому что вы цените людей не по внешним качествам, не по, скажем так, внутреннему наполнению, а судите людей по делам. То есть для вас важно, что человек делает. Если для вас какой-то человек бескорыстно что-то сделает, я даже больше скажу, скорее всего, у вас в жизни крайне редко были такие ситуации, что для вас кто-то что-то бескорыстно делал. Поверьте, вот этот человек, который дает вам подарок, очень важный человек, станет очень важным человеком в вашей жизни. Не пропустите эту возможность, не отказывайте. Даже если вы очень скромный человек, если вы не привыкли, если это не в ваших правилах, все равно не отказывайтесь. Не отказывайтесь, принимайте. Потом договоритесь, да? Потом все обговорите. Не отказывайтесь. Отказом вы обидите этого человека, и отказом вы перечеркнете прекрасную возможность на свою жизнь, на свое будущее. Мои дорогие, гадание мое на этом закончено. Всем спасибо за внимание. Всем пока-пока.